На улице Бангкока живут сотни бездомных собак. Это история о рыжем псе, который был очень похож на других своих сородичей. Пес Хью был бездомный и беспородный, но это не помешало ему стать известным всей стране. По своему обыкновению пес блуждал по улицам без дела. Подойдя к свалке, он решил остановиться и посмотреть, не удастся ли здесь найти что-то съедобное. Роясь на свалке, собака услышала звук, который никогда не слышала здесь раньше. Хью осмотрелся и увидел сверток, от которого и исходил звук. Собака схватила сверток зубами и понесла в сторону жилых домов. Оказавшись во дворе многоэтажного дома, Хью начал лаять. Громкий лай услышала местная жительница. Женщина вышла посмотреть, что случилось. Сразу женщина решила прогнать пса, но заметила, что рядом с животным лежит необычный сверток, из которого исходит писк. Женщина заглянула в сверток и увидела внутри новорожденного ребенка. Малыш дышал тяжело и шумно, он буквально умирал, его кожа начала синеть. Пес стоял рядом с малышом и с мольбой во взгляде смотрел на женщину. Женщина позвонила медикам и полицейским. Вскоре за ребенком приехала скорая, и его забрали в реанимацию. Малыша удалось спасти. По словам врачей, если бы Хью не нашел ребенка и вовремя не принес его к людям, малыш бы не выжил. Собака несла сверток с ребенком несколько километров. История спасения малыша появилась во всех тайских СМИ. Узнал о подвиге Хью и мэр города. Собаку наградили ошейником, на котором написано его имя. Пес в очередной раз показал, что животные способны на подвиги и преданность, заботятся о людях, даже если не получают такого отношения в ответ. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.